А не-не-не-не-не, Я музыку не могу Я не могу понять, почему у меня... Ты снимаю же? Да, я вышла прямую трансляцию. Привет, да, всем привет, всем привет. привет, друзья. Смотрите, мы тут с подружками встретились. У нас есть на рядом с Провезной, на Чикаго, ресторан True Price, тут платят 130 гривен за фото, да, это моя подружка, да, очень-очень красивая, художница ведома, художница ведома, так, это Оля, это я самая, самая главная. Я не хочу сказать старая подружка. Это ты подружка Это подружка, с которой я дружу. Самая молодая подружка. 17 лет. лет. Можете себе представить вообще У нас 17 лет дружим. Поэтому познакомьтесь. Нас уже кто-то смотрит один. Пошел. А? Не, на да ведь раннейшее На ведь раньше? Сколько это было? 17. Ты, ты уже вчера забыл? Да, на первом косывай. Значит, 17. Wow, 17. Вот это так, друзей? Нам только выполнилось 17, и мы с тобой осенью позволяем. О, да? да, так, да. Вот это видите, я себя. В 97-м року помнит все. 97-м року. Не раскрывай, да, или я то лет. окей. — ты в стике Роки в стик спі... так выглядаешь. Дякую, Яся. Наши три люди дивляться. А друзья... А кем у тебя да? Так, друзья, вот это вот Яся, моя подружка, она риэлтор, причем очень хороший риэлтор, поэтому обращайтесь, кому нужно. В Киеве, по Киеву и области. По Киеву и области. Вот. Богдана, а, это... Нана, это, э, я тебя снимаю. Повернись, пожалуйста, Нана. ты, я понимаю, что ты тоже снимаешь. Повернись, пожалуйста. Она тоже блогер, друзья. Она, она тоже блогер, но она фейсбучный блогер. Я ютубовский, а она фейсбучный. Подписывайтесь на меня, Богдана Челикина. Реклама, реклама. Богдана Челикина, подписывайтесь. Она художница, очень, очень хорошая художница, на самом деле. Mm -hmm. Вот так, кто-то нам что-то пишет. Привет, рыжая мне пишет. Милфа, огонь. Да. какие то глупости уже пишут мне. Кто? Yeah? Милфа. О, пишет да. Милфа, огонь. Да. Ты милха. Я типа Милфа, получается. Я ж в возрасте mm -hmm. уже. Да, да милфа, я милфа. Вот только мифа. Вот а ну хто така Милфа? Я себе розкажу. Не знаю, куда мифа. А я ж кажу, кто така милфа. Мамку, яку хоче. Да, мамка, яка має дітей, жінка, яка має дітей, і куди дуже хочеться, вона э, цей сексі. Э, ну, сексі. А, ну супер, супер. Тоді моя як всі такі сексі. Сексі всі. Да, друзья, приятно вас бачить, да, спасибо, Лира. Да, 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 да. Ну, спрашивайте, как, как день прошел, личнее, расскажите нам. А, давай, давайте. Мы застрелились с подружками, но мы, на ну, самом деле, встречаемся с ними не так часто. Может быть, раз Давайте. Давайте. Раз, Nie, nie. 네, скоро будет Я надеюсь, что всегда говоря на будет. Выставка когда? Так, мы рекламу делаем. У банка будет выставка картин. Офицеры не точно, потому что Антон слушает, если его снова задруги на склон, то она выставка. А, друзья, напишите, как а у вас дела. А ты, ты снимаешь? снимаешь? Я а купила. ты вот Так у нас весело, друзья, проходят встречи. О, отлично, да, нормально. А тут такой ресторан, а на последнем потому что я вам потихоньку а Сидят иностранцы. Да. Да, а, посмотрите, сколько молодых ребят, да. иностранцы. Ну, извини, иностранцы, но молодые <свят> очень ребята. <да, свят> <да>. все, <свят> все разговаривают на английском. Тут, кстати, очень хороший, мне нравится этот ресторанчик. Видите, он такой полупустой, потому что в центре города и за вход нужно оплатить 130 гривен. Я вас показываю, девочки, всем. О, Надо скажи что-нибудь в эфир, что ты? Как у тебя дела? Как настроение? Это моя очень хорошая подруга. Она очень хороший человек. Очень красивая. Но она даже соромится. Так. Так, так, Светочка. Пишет, Светочка, вы супер. Ух ты, девишник, что ли, пишет. Да, у нас девишник. Мы делимся с вами приятностями. Яся, скажи, что ты в эфир. Давай подписчики. Буду сказати, що дивіться, дивіться, дивіться світлану, тому що вона не да, що вона так близько, а то щоб слишна що... А я тебе так передам. На, можеш сказати вот так. Дивіться Світлану. Вона дуже класна блогерка, сонячна людина, рижа.

Мені дуже сподобалось, тому що в мене чоловік з Закарпаття, і тому я дуже часто там буваю, вже років 30. Тому, ти що виключила? Тому дуже класно, що вона до нас приєдналася і теж туди тепер буде їздити. От це мої подруги. Ой, це я замовила? Ні-ні, ти щось Ось, А, а, о, о, смотри, о, ничего о. себе, что мне принесли, друзья. Смотрите, какая прелесть. Это называется легкая легкая закуска с креветками. Посмотрите, да какая все. классная. Это креветки, что? Это я. Посмотрите. А это, а это вот Олечка заказала не, такое, нет, да? Вот она запрела. такое заказала. А сколько это стоит, девочки? Сколько это стоит? Вот эта вот закуска. стоит? с грилью. А вот это, 200, по-моему, 258 или что-то такое, друзья. Кто-то нам пишет, знаете, что девочки, судя по всему, присоединились русские боты и пишут нам, что мы Ленина ровесницы. Понятно? А -а -а. Ленина. Помните э, Ленина? Я не знаю. Который Кто такая, Кто ну, такая Лена? <с <с Лена? Кто такая Лена? А так Кто такая Лена? Мы не знаем. Якась маленька капітолька прийшла. Салат скачка. Ой, салатик, друзі, і салатик качкою. А нагадайте, мені вартість салат з качкою. 184 гривні салат качкою. Подивіться, яка прелість, яка подача красива. Фрешик я себе заказала. Яся вже топчить салатик. Вкусно? Яся вкусно? Супер, супер, супер. Так, ну что, друзья, будем пробовать, будем пробовать эту вкусняшку. Так, а мне звонят, звонят, звонят мне, люди. Сейчас вам покажу, снятенькую. Сейчас попробуем. Ну, цена тут очень хорошая. <мес> Слушайте, супер, вкусно. Вкусно. Ну, я поняла. Ты поняла, придут это Очень. Жрать нечего. Ладно, друзья, мы покушаем, и потом еще раз выйдем в эфир. Всем спасибо за просмотр. Обнимаю вас всех, люблю. Пока-пока.